Салам алейкум варахматуллаху вабаракатуху. Тут меня спрашивают, вот чем детей лечить? Грипп, ОРЗ, ОРВИ, разные инфекции воздушно-капельные, грипп тяжелый. Например, я как лечу? Я своих детей никогда никакими антибиотиками не лечила и никакими фактически противовоспалительными, отечными там средствами не лечила. Мое лечение очень простое. Это вот приготавливается вот сбор, они пьют у меня его. Завариваю, пьют, потеют, температура падает. Что здесь есть? Календула, шалфей, зверобой. А что пропотеть? Малина. Малина здесь есть, что пропотеть. Смородина, листики смородины, малины здесь есть. Душица. Вот это все патагонный сбор, патагонный отхаркивающий. Для этого тут подорожник у меня, мать и мачеха добавлена. Если хотите, кому надо, рецепт могу скинуть. Примерно вот такие сборы я составляю. Календула вот здесь вот видите. Вот. Мать и мачеха, подорожник, коровяк. Для детей очень хорошо, коровяк. Все это отхаркивающее и патагонное. Вот. Что есть меньше надо. Вот это здесь у меня вот овес в шелухе. Овес в шелухе завариваю полстакана на литр. И пьют они у меня. А потом перемалываю и перемалываю этот самый овес потом в конце в блендере. И овсяное молочко с порошком какао даю. С маленькой ложечкой, немножечко можете туда добавить меда чуть-чуть добавить. Или в прикуску дать, или так, если у ребенка аллергии, мед не нужен. И срык. Окуриваем хорошенько и с рыком. Вот кыстальхинди добавляю сразу при окуривании. Вся инфекция умирает воздушно-капельная. Все. Не будет никаких насморков, ничего. Вот сейчас сын заболел, еще один ребенок вот тоже приходил, заболели, выпили патагонное, начали отхаркиваться в течение дня, буквально мокрота вышла, температура спала, все. Вот это что? Для полоскания это что? Вот шалфей, вот розмарин. Напариваем, даем полоскать ребенку, добавляем несколько капель люголя, обычного люголя. Натираем, вот звездочкой натираем, если голова там сильно болит, если сильный кашель, немного слегка грудку можно звездочкой, височки звездочкой потереть. Все, больше ничего, никаких антибиотиков. Что вы говорите? Какие антибиотики? Какие противовоспалительные? Какие? Ничего этого нету. Ну, там йодовая сетка это или банку или что. Ну, все. Всем здоровья. Пока.